красивый лес. Туся, позируй. Выехали на природу кататься на лыжах. Охота запрещена. Вот такой лес красивый. Тишина. Снимай. Мартуся еще пристегнута. Мы же приехали не только душу отвезти, но и поснимать. Лыжи стоят. Мартуся выносится уже. Выносится. Выехали за город на природу выгулиться. Да Марту выгулить. Выносится. Интересно, как ехать на лыжах, снимать видео. Хорошо на улице. Красота. Да, из меня спортсмен. Вот Марты уже и не видно. Где гуляет, где скачет. Иди сюда, фотографируемся. Марта, ко мне. Дим, ну пускай полазит сейчас, я сниму ее. Я хотел ее рядом посадить. Подожди, спишь. Марта, гуляй давай. Я тебя поснимаю. Ну ныряй туда-то. Три толстячка, блядь, вышли в лес. Так Марта-то не толстячок. Марта-то не толстячок. Марта. Вот куда залезла под елку. Опа! Прыг туда, акилки, блядь. Волнушки, блядь. Марта у города вылетал. Что там, ноздрями зацепило же? Ой, с горки. Шли снимать. Кошмар.
телефон его не роняла. Ты чуть телефон не выронила, горка такая была, и снимать и ехать. Горка, Ага. сейчас поедешь, покатишься немного. Ну хотела же снять ее. Давай иди в лес, Марта. Ага, иди в лес. Ты сам иди. Ты обзор деревьев смотри, вот. Да делаю я обзор. Не одну точку, а вот красоту видно. Красоту. У нас, Вот Марта, это Марта, ну и деревья тоже. у нас Вот, Марта красота смотри, какой. лазит. Закачается. Остановилась, раз, обзор сделала, дальше пошли. Дим, давай. Ой, Только падать не надо. не комментируй это. Мартыся, привет. Привет. Уже устала, плетется сзади. Уже куда-то уехали. Идет как черепашка к козлу. Ну, какая красота. Давай, залезай, давай. Давай. Давай, молодец, умница. Давай, всю энергию выплескивай. Марта везет Диму. Давай. Попой. Маслай попой. Давай, шевели головочками. Давай. Ну, Марта энергии. Кого везет? Ой, господи, да. Она уже устала, да, тоже. Она не устала. Она специально шлагует. Вот какая попа, блин. Больше надо. Угу. Показываю, Лена приехала с леса. Положила перчатки нам сверху на крышу машины. Слава богу, не улетели. Приклеились от мороза и доехали до дома.